И всем привет и Роза дом. И сегодня мы поиграем в Динабэш Травел Троу Тайм. И сегодня мы поиграем в другую часть. И да, у нас есть здоровье, ближний бой, дальний бой. Давай прокачаем еще. пропустить. Я прокачал, получается, ближний бой и здоровье на радио. И да, получается играть. У меня 7, 8, 8. Я потратил одну и получил. Так, у нас есть новая способность. Иди направо и атакуй лучник. Ну так я пришел. Я что же роблю? Другая серия по... Да, чтобы понимать. Мы продолжаем играть. Боже, я забыл сказать. Мы продолжаем. Ого. Что их так было жестко. О, мульт, погнал. Блин. счет вообще слабый, блин. Дуже слабый. О. Oh. Сразу всех их ставлю, потому что вдруг я не пройду. Есть, прошел. Динозавры мне не помогли. Теперь давайте откроем три сундучки. Первый сундучок 200 монет, тут XP и 1 XP камни для динозавра смотри, потом идем получаете 200 монет, 2 кристалла и 300 монет, один я как понимаю, это 165 монет получил. Итак, у нас есть, получается, проду... У нас есть раптор. Спасибо за раптор. Так, теперь давай Диносы, давай прокачаем сразу бесплатно. Все, вводим у бесплатно прокачаем. Ну, не хватало уже монет. Итак, выстрелы. Давай, 1300 уходим. Следующий будет на 19 монет, я получил только 6 из 12. И... На 15 монет. Все. Идем дальше нас закрытый получается, пока мы не взломаем эту штуку. Ну, эти штуки. Ну, точнее, ценные пылы, а штрихи третий... Уже даже сложно, поэтому мы взломаем. ломаем. получается, Да, давай, погнал, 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 эти кайпы, Потому что я буду быть. Непогано б'є. В первый сервис и динозавр був слабим. Зараз він сильний. По порівнянню з цими всіма не дус дуже сильні. Якщо я пройду всю цю гру, то нужно буде хорошо. Надо камень бути. Ну камінь, наверное, не працює на робь. Давай поторопимся, чтобы получить все звезды. Давай. Забираем всех динозавров. Бьем камнем. Она почти даже и не бьют. Ой-ой-ой, быстрее, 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 быстрее. Ломаем, ломаем. Да ну не честно, не честно. Я быстро царабаю. Надо бы до пора играть с Ну так цены честно, реально. Я пытался, что я пытался. Два сундука, ну не честно, это реально не честно. Я, я дуже быстро прохожу. Быстрее же, чем прошли даже. я снимаю. Ну, 4 минуты, шо вы. Я, я 50 секунд проходил уровень. Ну сейчас проиграем, что делать? Давай проиграем, давай пора проиграем. проиграем, давай. Я ж не могу просто... Да, конечно, пошли. Якось нечестно получается. Скільки... А, так та же не показывает, сколько минут. пришлось проиграть. вообще вылыпаю. Не, слишком сложно. Я ставлю динозавры, как, быстрый пацан. А вы не идут и идут. На маму. Промазаны. Сейчас супер быстро прохожу. И я как даже не подумал, что надо на них идти. Типа, на трохладитов надо. все, конец. Сейчас же ж можете написать. А я думаю, а что тут заменили? А тут, оказывается, заменили всю систему. Прикол. Там миров меньше, там вообще миров 3, наверное. Тут миров 20. Ну, не 20, тут пише уровней просто. И, возможно, будет даже новая версия скорой игры. Замерзу. Замал, получается, забор. И... Давай, давай, давай. И ломаем. Что, ж, что появляется? открывать. А, ну да, я прошел. Я прошел уже быстро. Э -э О, все, я получил последнюю звезду. Так, сколько я играю? 6 минут. Ну давай попробуем последний уровень. Блин, надо было взять. А, не, я взял, нормально. Спеши получить свои звезды. Окей, я буду быстро и ты Дуже быстро, и ты, чтобы вы понимал, я за Сейчас 16-20 было, да, здесь плюс -минус. Ну, может, меньше. И сейчас я дуже попробую за, -за секунд 20 пройти. Попробуем. Ну, Не это, наверное, нереально. За 20 секунд забираем. Бьем мячом, потом еще вот так. Ломаем дуже быстро. Опа. Ну, да, оно слабше стало. Ну, чуть сильнейшая, понятно, потому что... Другой. Чё-то вообще. Давай, давай, давай. Я забываю да, ну, давай Так, давай. Не слишком пробываем она А, камень, кстати, от цей лавовый слабший. Потому что он половину даже не заносит. А, цей половину уже заносит. По-моему. А я сейчас гляну, но я вроде бы уверен, что он вроде бы слабший. Так, скидаем бурю. Я, кстати, очень быстро прошел. Я прошел чуть больше 1 минуты, ну, ну, но я успел на 3 звезды. Первый 200 монет, ну, нормально, и прокачка. Потом 300 монет, 1 и 1, то самое. 300 монет, 1 и 2, нормально. Мы прошли уже другий мир, получается, полностью. Все на 3 уровня. На 3 звезды. Мы прошли. Мы прошли по вот, спинозавру. Ого, один был. У нас четыре динозавра уже. Мы открыли новый уровень. На 32 звезды да, будет еще. Шо это такое? Яйца, яйца. Да, царя буду сегодня гр ты иметь. Ты иметь друг, но ну, теперь больше. Мама приходит. Дети. Ну, ага, ага, я есть яйцо Дина. Ломай свои планы, пещерный человек. Я подам тебе блюдо по поражению. Ну, что-то типа, Давай откроем сундук. Я открыл сундук, мне ничего не дал. А, 1750 монет, 10 кристаллов. Прокачка на динозавра. Прощай, прокачка на динозавра. Плюс два взрыва. И шлем. И еще в югу. Ого. Эпический шлем. А ну-ка дай, ну, подай, ну подай. Энки. Давай. Да на нем остается. Бах. Плюс 148 хп и плюс 7 атака. Капец хорошо. Пишло. Ну давай, значит, прокачаем Энки. Бесплатно. Ну, потом прокачаем тогда бесплатно. Еще раз. И хватит даже на то. Она дуже была все до раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. 16 динозавров ще закрыт. Дивись, скільки ще нам порахують, дуже багато. Так, яка у нас зараз версія стоїть? Версія 2.9.23. Угу, понятно. И, возможно, будут обновлять скоро игру. Возможно. Android Google Play. Короче. Если вам понравилась эта серия по Динабашу 2, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С вами был Фейерус. И всем пока.